Евангелие от Луки, 1 глава, с 5 по 7 стихи. В дни Ирода, царя Иудейского, был священник из Авеевой Шреды, именем Захария, и жена его из рода Ааронова, имя ей Елисавета. Оба они были праведны перед Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господни беспорочно. У них же не было детей, ибо Елисавета была неплодна, и оба были уже в летах преклонных. Хочу проповедовать сегодня на теме, какое свидетельство у Бога относительно твоей семьи. Такая тема проповеди. Какое у Бога свидетельство относительно твоей семьи. То, что меня поразило в этом местописании, вроде бы так незаметно с первого взгляда. Но если обратить внимание, это просто удивительный факт, что здесь сам Бог дает свидетельство, или засвидетельствует, или засвидетельствовал об этой семье. Они были один был священник, 6 стих. Бог сам говорит о них, говоря об этой семье, написано в Библии. А оба они были праведны перед Богом. Давайте мы повторим эту фразу. Оба они были праведными перед кем? Это значит, что сам Бог засвидетельствовал. Свидетельствует о том, что эта семья, оба они. Я был в шоке, когда я читал еще раз. Неужели? Не может быть. Сам Бог обращает внимание, много было семей в то время в Израиле. По всему миру много семей. Да, есть ряд людей, кому Бог дает свидетельство, о ком Бог свидетельствует, кому Бог делает комплименты. Один из таких людей это Иов. Вы помните, когда Бог позвал Сатану и говорит: Сатана, где ты ходишь? Чем ты занимаешься? И он говорит: ты видел ли ты моего сына, моего раба Иова, как он праведен передо мной? То есть Бог хвастался. Хвастался Бог об Иове. Он, свидетельствовал об Иове. Не только свидетельствовал, Бог гордился Иовом. Мало таких людей, о ком Бог мог бы гордиться. Есть еще, кроме Иова, Авраам. Написано, что Авраам был другом Бога. Бог гордился Авраамом. Слушай, будем ли мы людьми, кем Бог будет гордиться? Представьте себе, чтобы Бог гордится нами. И чтобы Бог даже хвастался другим о нас. Что видишь ли ты моего сына Сандея? Видишь ли ты моего сына Ларису? Заметили ли ты моего сына, мою дочку Ларису, моего сына Владимира? Вот, он-то мужик. Он настоящий человек. Он праведный. И можно говорить и о Енохе. Бог засвидетельствовал о Енохе. Он гордился Енохом. Он хвастался об Енохе. Он говорит, что Енох ходил перед Богом, и его не стало. То есть Бог взял его. Он настолько чисто ходил, что Бог не позволил ему умереть. Бог собрал его на небо, чтобы он остался живым и ходил перед Богом. Потрясающие вещи. То есть я это знаю, что многим людям Бог, они так ходили перед Богом, что Бог гордился ими. Бог хвастался ими. Богу было приятно от того, что Он создал таких людей. Я часто думаю: Боже, как ты чувствуешь обо мне? Гордишься ли ты? Можешь ли ты хвастаться обо мне? Или ты жалеешь? Или ты сожалеешь, что ты меня создал? Поэтому я и живу, как я живу. Стараюсь, бьюсь, чтобы, не дай Бог, чтобы Бог не пожалел, что Он мне дал жизнь, и чтобы Он не пожалел вторично, что Он спас меня, а никакой толку нет. Нет, я хочу жить так жить. И я хочу жить такую жизнь, что Бог будет гордиться мной. Что Бог будет свидетельствовать даже
не только в моем поколении, но последующее поколение, что да, были люди. Аминь. Я думаю, что это тоже ваше желание. Жить так, служить Богу так, оправдать его ожидания так мощно, что ангелы, он будет в примере ангелам показывать. Это потрясающие вещи. И заметьте себе, что когда мы даже говорим об этих людях, о котором он засвидетельствовал, и он гордился, Ной был один из них. А Ной, он говорит, что он был праведником, поэтому он его сохранил. Но когда ты смотришь, и когда мы смотрим в жизни Ной, мы видим, что он не был во всем совершенным. И даже Авраам, о котором Бог говорит, что он настолько гордился им, что он сделал его другом. И Авраам не был всегда совершенным. Он даже блуд упал однажды, этот Авраам. То есть были у них какие-то несовершенства. Но Бог увидел их искреннее сердце. И их стремление к Богу. Их жажда по Богу. Их неутомимая такое жажда, что Бог все равно их ошибки незначительные, которые они совершили, не могло аннулировать их благое свидетельство перед Богом. Все равно Бог говорил, эти люди действительно вот, люди, личности. Но о чем сегодня я говорю? Понятно, когда Бог свидетельствует об одном человеке. Понятно, когда Бог гордится одним мужем или женой Божией. Но представьте себе, это первый раз, когда я видел, чтобы Бог засвидетельствовал о целой семье. Это же не просто. О семье. О семье, вы знаете, что такое семья? Семья – это самое простое место, самое безобидное, где можно, как сказать, ранить друг друга, где можно наступать друг другу на ноги, где можно ранить друг друга, где можно, спотыкаться. Где это место, где совершенство не пахнет. И где раздражение, наоборот, больше чаще всего пахнет, чем совершенство и без порочности. Но вот здесь Бог нашел эту семью и говорит о них. Муж и жена. И говорит, вот, они беспорочны передо мной. И говорю, даешь. Какими тогда они были? Как тогда они жили? Я представляю себе, представь, молодец, чудо. Значит, это возможно. Значит, это реальность. Это вот опять пример для меня, что значит все. У меня семья будет то же самое. Бог будет и сможет гордиться о моей семье, что вот были люди. Семья, счета, о котором не только радуется моя душа, но о котором я буду весь мир говорить, что да, эти люди знали меня, и они жили так хорошо. Вау! Какое это потрясающее свидетельство. Я не знаю, если для вас это просто слова. Посмотрите, 6 стих. Оба они были праведными перед Богом. А оба они были праведными. Это не мнение автора. Это не мнение человека. Написано, а оба они были праведными перед Богом. Они ходили в непорочности перед Богом. Сам Бог свидетельствует об этом. Не верится. Особенно не верится, когда вы читаете дальше, до 7 стиха, и можно было увидеть здесь, что у них не было детей. Я говорю, молодец. Обычно, когда нету детей у семьи, тогда обычно люди говорят, ничего нас не держит вместе. Вы слышали такие фразы? Ничего нас не держит. Ничего нас не держит вместе, ни за что бороться нам. Или еще хуже. Я уже это видел. Много таких ситуаций, когда жена не может родить, потому что иногда же бесплодие бывает по вине мужа, иногда по вине жены. Но вот в этом данном случае это было может не вина, а по причине жены. Потому что написано здесь, ибо Елизавета была неплодна. То есть именно Елизавета была неплодна.
не он, не плод, а она. Вот, представьте себе, а я знаю, что мужики нашего времени говорят. Не то, что не отличаются перед Богом, а вообще отличаются в другую сторону. И что они говорят? Вот, зачем мне на тебя жениться? Ты же ни на что не способна. Извините за такие фразы, но вот так говорят люди. Зачем-то? И начинают гулять, начинают изменять, начинают просто творить дебурши какие-то. Или еще больше, еще другая сторона. Когда нету общей связующего, такие, как детей и так далее, мы начинаем искать, люди начинают искать недостатки в друг друга. Потому что, если бы были дети, да, они бы увлеклись как-то детьми и так далее. А так, мало того, что она не может рожать, еще и грубиянка, еще и плохо готовить, еще и миллион обвинений находят люди. Миллион осуждений, поводов, чтобы осуждать. Но вопрос, же не только в бесплодии или что. Речь идет о том, что когда чего-то не хватает в семье, у мужа или у жены, вместо того, чтобы мы покрывали друг друга и поддерживали, и осознать, что это его беда, а это не повод, чтобы я его еще добивал. А мы часто добиваем, вместо того, чтобы покрывали. И я думаю, что здесь вот причина, почему они, имея подобную проблему серьезную, такие не дрались, не ссорились и жили мирно, это потому что они имели большое качество одно. Они умели покрывать друг друга. Написано, по-моему, 1 Петра, да? 4:8, по-моему, что любовь покрывает множество грехов. Любовь покрывает. Любовь покрывает. Поймите это очень четко. Если вы говорите уже на сегодняшний день, что вы кого-то любите, и вы видите, только и видите недостатки в них, то поймите, что любовь настоящая, она покрывает. А если вы только и осуждаете, и обвиняете их, значит, у вас не настоящая любовь. А какая же любовь? Я же ее люблю. Это называется эгоистическая любовь, эгоцентричная любовь. Любовь, которая хочет, чтобы она была такая, именно такая, как я хочу. Любовь, которая требует, чтобы он был таким, именно таким, как я хочу. Это пагубная любовь. Это доходит до таких абсурдов. Вы знаете, в нашей церкви здесь люди были такие свидетельства, такие случаи ужасные, что муж пил, очень страшно пил. А потом жена начала молиться за него. И он пришел к Богу. И когда он пришел, он изменился же, потому что он уже не пьет. Значит, он уже не мальчик на побегушка. Он уже не слабок, который только бей меня, под этим делом. Человек приобрел себя и стал мужчиной. Знаешь, что жена? Жена начала так возмущаться, что она подала на развод. Подала на развод. То есть 14 лет она терпела, мучилась. Пьяным мужем, пьяница. Он вытворял ей, он пропил все, что может только пропил. Он издевался над ней, бил все. Но когда уже не бьет, стал вроде бы нормальный. Но он уже стал лидером. Он понял, что он глава теперь. Он понял, что он человек. Жена, наоборот. То она жаловалась всю жизнь, что он пил, что он никакой. А когда он стал от какой-то, тогда у нее вообще... А почему такая... Что тогда у нее было? 14 лет. Она же любила и терпела. А почему сейчас, когда он уже стал вроде бы нормально, она уже не может терпеть? А потому что у нее на самом деле была не любовь. У нее была эгоизм. Эгоистическая любовь. Это была любовь, но это была страсти, эгоистическая любовь. Откуда мы это знаем? Потому что пока он был таким, какой ей надо, то все устраивает. А когда он теперь уже занимает позицию, уже ей неудобно и ей невыгодно, чтобы ей сказали, что делать. То она была жена, но главой,
командиром, то теперь лишили должности. Или звания лишили, один из двух. Так? И теперь эта любовь исчезла куда-то. То есть, очень часто, к сожалению, мы с вами живем с нашими женами и мужьями и говорим, что мы их любим, но на самом деле мы их не любим. Мы любим их за то, что мы можем от них получать. Или мы, наоборот, говорим им, что мы их любим, чтобы они могли обмануться на это, чтобы они могли, лезть, престился на то, что мы говорим, я тебя люблю. И этим самым удержать их у себя ради нашей выгоды. Это не только не любовь, это не только эгоистическая любовь, это циничная любовь. Это циничность. Это не просто, это абсолютно, как вам сказать, это издевательство над человеком. Это нехорошо, это обман. Это как я бил миру. Когда до покаяния. Когда я имел girlfriend и так далее. Ты говоришь девушке, я тебя люблю, ты знаешь, что ты валяешь дураками, конечно. Но ты говоришь, это кощунство на самом деле. И многие из нас в этом кощунстве и живем, даже в браке. Даже в браке. Вот, допустим, я из Ямайки летел, да? И там был одна стюардесса. И она, оказывается, была на служении, где я проповедовал. Она села у меня, рядом со мной и говорила: здравствуйте, значит, мы летим вместе. Что за девушка? Она говорит: вы же были у нас в церкви вчера. Я говорю: о! И она начала мне рассказать свою историю. И она, допустим, говорила мне: мой муж постоянно говорит мне, что меня любит. До того, как они женились, только 3 года женаты. До того, как они женились и после. А потом мне говорит, только несколько недель тому назад он мне признался. А в чем он признался? Что у него ВИЧ. А ВИЧ после женитьбы или до? До. Он так тебя сильно любил, что он тебя... Вот то, что мы называем любовь иногда. Так и выглядит. Человек сознательно, осознанно, несколько лет до того, знаешь, что у него СПИД или ВИЧ, увидел девушку, которая любит, если действительно любит, говорит: я тебя люблю, просит руку и ногу, умоляет: я тебя люблю. Верующий в церкви. Заведомо, или как мы говорим, заранее, зная, что ты ее сейчас заколешь и убьешь натурально. Знаешь, что ты носишь в себе яд, и что ты сейчас напоишь ее ядом, и при этом убеждаешь самыми прекрасными словами. Любовь, от которой люди не устоят обычно, особенно женщины не устоят. Стихи пишет, комплименты делает, помогает, нежный такой. То есть ты убийца натурально. И она уже вышла за тебя замуж, когда уже год с тобой живет, уже заработала это дело конкретно. Потом говоришь: ты знаешь, я тебя так сильно любил, что я не мог сказать. Вот это такая любовь и царица в миру. То есть любовь не за то, что я хочу тебе делать хорошо. А любовь, чтобы мне стало хорошо за что тебе. Ужас. Вот, когда я женился на моей жене, да? Знаете, что я сказал? Я стал ей на колени. Так, я говорю: слушай, принцесса, не важно. Попадешь в аварию. Я говорю: не будет этого, конечно. Но не дай Бог. Попадешь в аварию, станешь инвалидом, или родовые какие-то травмы, разные же может быть. Я уже прикидывал все. Я говорю: пускай будет инвалидом. Я говорю: я тебя люблю сегодня. И я буду всегда тебя любить. И не важно, будешь гулять, предашь меня и так далее, все равно буду любить. Серьезно? Есть. Потому что я так любил, я так чувствовал всеми своими фибрами внутри, что я так ее полюбил, я так любил, что я говорю: мне все равно, я тебя люблю сейчас. Ты будешь полнеть, будешь килограммов еще 200 добавить, да? Мне все равно, я тебя буду любить. И я сказал ей: твоя воля. Я говорю: давай еще больше. Я говорю, чтобы ты знала, твоя воля будет мне приказом с сегодняшнего дня.
Вот, что ты только пожелаешь, дайте не надо говорить. Только пожелаешь. Твое желание, твоя воля, считаешь, что это для меня приказ. Поэтому, даже когда такое расположение сердца с самого начала, ты даже и не допускай мысли в голову где-то неуважительно относиться. Или где-то кричать. Или где-то поднять руку. Тебе такие варианты вообще не приходят в голову. Если есть кого-то, кого я больше всего из людей уважаю, больше всех, больше, чем моего духовного пастора, больше, чем всех на свете уважаю, это мою жену. На первом месте. Ее слова для меня до сих пор приказ. Потому что любовь на самом деле, которую Бог говорит, заповедовал нам любить, это любовь, которая задает себе вопрос, что я ее настолько люблю, сделаю все для нее. Я его настолько люблю, но отдам жизнь за него. Это поэтому Библия нам говорит, пускай мужья полюбят своих жен, как Христос возлюбил церковь. То есть он так любил, что он на смерть пошел ради нее. Вот так, вы понимаете суть? Настоящая любовь, когда это есть агапе, ты не задаешь себе, конечно, она мне нравилась, и ноги нравились, и губы нравились, и глаза нравились. Вот, но мое желание получить от нее, она уступила мое желание сделать ее счастливой. Или если не уступила, может быть, наравне. Но мое желание сделать ее счастливой меня больше всего двинуло. Мое желание ее сделать счастливой, я так люблю все от тебя, что я сделаю все. Потому что вот я люблю, значит. Если ты чувствуешь, или на сегодняшний день вы говорите, я люблю этого человека, но вы не можете, задавай себе вопрос, а что я могу? На что я могу идти ради нее? На что я могу идти? До каких пор я могу идти? Могу ли я лишиться того ради нее? Не могу. Не могу. Значит, ты ее не любишь. А почему тогда меня не влечется к ней? А потому что ты похоть влечет тебя. Ты хочешь у нее брать, чтобы она стала все для тебя, а ты никакой не бить, да? И это проблема. И здесь, в этой семье, этого как раз не было. А он так полюбил ее, что он не зрел на ее бесплодность. Аж много чего же не хватает у всех нас. У моей жены, хотя она самая лучшая жена и женщина в мире, да? Но много тоже у нее чего, она не может быть все во всем. Она еще не Бог, да? И у меня, еще, может быть, миллион раз больше нее не хватает. Но искусство брака в этом и заключается, что я ее суть. Суть вопроса в чем? Я ее по сути. Я по сути, ее дух, ее личность, ее как человек, как босс, уже полюбил, люблю. Много чего будет мелочи, чего, который не хватает. Но вот я уже суть вопроса выяснил. Ее полюбил, и это покрывает все остальное. И то же самое наоборот. Это то, что было в этой семье. То есть Бог настолько увидел чистоту этого отношения. Бог настолько увидел преданность, взаимное уважение, покрытие и уступки, что сам Бог сказал, ну молодцы, ребята. Даю вам 5. Бог засвидетельствовал об этой семье. Как насчет нас? Какие мысли Бога о вашей семье? Какое свидетельство Бога о твоей семье? И кто в этом виноват? Ладно, если другая часть виноват. А если вот твоя часть виноват? И когда я говорю о семье, я думаю, я не должен ограничиваться только отношениями между женой и мужем. Или мужем и женой. Семья тоже имеет отношения к детям. И, конечно, будут разногласия. Конечно, будут какие-то несогласия, разные взгляды. Но в том-то и есть искусство любви, что мы должны сидеть вместе и постоянно обговаривать вопросы. Что нас отделяет, что нас отличает, мы должны сидеть вместе и говорить о них. Мы должны быть настолько доверчивы друг к другу. Мы должны настолько принимать друг друга, что мы должны быть свободны говорить, что слушай, босс, вот давай поговорим об этом. Ты так делаешь. Может быть, я что-то неправильно понимаю.
Но объясни мне, может быть, я не понимаю женские психологии в этом вопросе. Или, может быть, ты не понимаешь мужское, это самое. Но вот как мужчина, вот я так это вижу. Не потому что я такой плохой, а потому что я другой просто. Как мужчина, я совсем другой. Я не буду девушкой. А как женщина, не потому что ты такая плохая, капризная. Почти все мужчины, кого я знаю, да, обвиняют свою жену в капризности. И они всегда, что они говорят? Они всегда говорят, это у меня такая жена, это моя жена такая. У меня же жена, моя жена не такая, как у него. А моя жена чуть капризная. Я говорю, это то, что он тоже говорит. То, что он тоже говорит. А он, мужчина, всегда думает, только моя такая плохая. Только моя такая капризная. Вот только моя жена вот такая непокорная. Вот моя жена, именно она, что с тобой? А это недолговидность, как мы говорим. Недальновидности мышления. Не потому что именно она такая капризная, непокорная, плохая. Это натура. Это потому что она женщина. Разведись с ней, да? И возьми себе еще 10 жен. Ты найдешь то же самое в них. Кто-нибудь слушает меня или нет? Ты найдешь те же самые качества, капризности, найдешь каждой женщиной. И тогда вот, куда ты себя денешь? Тебе придется, в конце концов, с кем-то из них смириться. Итак, мужчины, не потому что именно твоя такая вот. А я с одним мужчиной, братом, ехал в машине однажды. Он мне говорит, пастор, я пытаюсь ему говорить вот так. Он говорит, не, пастор, вы не знаете мою жену. Ну, говорю, слушай, я же пастор 20-тысячной церкви. Я все уже перевидел. Я говорю, это ты не знаешь. Я говорю, а сколько у тебя жен уже было? Жен? Он говорит, одна вот. Поэтому у меня и проблема. Она думает, что потому что я у него, у меня только она одна, что она может со мной повезти как лошадь. Я говорю, слушай, сказка. Взрослый человек, 45 лет, говорит. То есть, вот это качество, которое говорит, капризность, он потому что он мне говорит, а вот моей жене нельзя уступать. Или нельзя помочь ей в кухне, что-то делать. Надо показать силу постоянно. А говорю, почему? А потому что ты уступишь, сядет на голову. Сядет на голову. Я говорю, не только твоя жена, но ты же не позволишь ей сядет на твою голову. Ты же голова семьи. Не позволь ей, скажи ей, вот, да. Значит, до этого поры позволю. Но вот дальше сюда уже не позволю. Я тут же глава. И доверяйте друг другу. И говори откровенно. А если ты думаешь, что нет, это она, именно она такая. Я смотрю вот на других жен. Он мне говорит, а вы женаты на африканке. У вас же другая культура там, она вас слушает. Я говорю, слушай, только как ты себя расположишься к ней. Я же с женой принимаем людей, да? Она знает проблем супружеской пары, и я знаю. Она же так и говорит этим супружеским парам, моя жена. Что, слушай, украинские женщины терпят. Что они тут терпят? Она говорит, не дай Бог, я попаду в такой ситуацию, уже все. И даже женщина, любая женщина не хочет быть, это самое, рабство. Любая женщина не хочет, не важно, африканка, азиатка, даже мусульмане, которые вот черные, и то они жалуются, они не рады внутри. Потому что это противоестественно. Так что не думай, что это только потому, что тебе попалась вот неудачно, не попался такой неоружный. Слушай, работай над ней. Если у нас муж хороший, плохой, ты работай над ним, помоги ему стать хорошим. Если у нас жена плохая, если ты не справился, ты не смог сделать ее лучше, это для меня свидетельство, что ты плохую работу выполняешь. Мы должны покрывать друг друга. И в этой семье, я думаю, самое главное, конечно, качество в том,
что они боялись Бога, они имели страх Божий. И когда у человека есть страх Божий, он не может ничего делать, что Бога будет раздражать или человека будет раздражать. Если мы будем иметь страх Божий в нашей семье, я на нее не кричу, не потому что она не заслуживает это. Еще как заслуживает. Но я на нее не кричу, что я боюсь Бога. И что Бог сказал относиться к ней как к царице, как с принцессой, как с наследницей благодатной жизни. Так и буду относиться. Она, может быть, заслуживает совсем другой. И наоборот тоже. Жены. Может быть, он заслуживает совсем другой. Может быть, он вообще никакой. Но если ты жена богобоязненная, ты будешь покрывать его слабостью твоей силой. И ты будешь так относиться и вести себя к нему, чтобы помочь ему приобрести уверенность и стать таким, какой должен быть. Кто-то думает сейчас, а если он вообще никакой, он живет как животное. Идет, ночует у другой женщины, а потом приводит третью домой. Тогда это потому, что ты позволяешь этому. Как жена, вы не должны этому позволить. Если ваш муж изменяет вас в наглую, откровенно, и вы это знаете, и вы говорите, а я жена, что поделать, может быть, он изменится, надо терпеть. Он тебя принесет спить, тогда изменится. Извините, это глупость. Терпеть такой говорит, но он сегодня опять не ночевал. Завтра, вчера я нашел косметику у него в сумке. А сегодня у него все помады в рубашке. А он даже не скрывает, что у него сотрудница есть. А чего ты тогда еще живешь с ней? Чего ты еще с ним живешь? А я же жена, я думал, что надо терпеть, надо быть смиренной. Тебе по заднице надо давать Порошенко. Выгони его, потому что ты в этом случае терпишь и смираешься беззаконием. А Библия говорит, что не просто тот, кто делает беззаконие, виноват перед Богом, но и тот, кто одобряет их или смиряется с ними. Участвует, ты участником становишься. Надо так и сказать ему, если ты будешь жить с другой женщиной, значит, ко мне близко, чтобы даже твой запах не слышал. Не обязательно уйти из дома, можно оставаться в одном доме. Тебе хочется гулять? Готов, сам себе готов, сам себе стирай, сам себе, что еще там женщины делают? Сам себе, это самое, сексом, как хочешь. Но я не буду здесь глупенькая рабина у тебя Изаура. Я не Изаура вообще. Потому что некоторые наши сестры такие терпят, что мне даже стыдно, что они вообще мои члены. Мы потеряли всякую самооценку на себе. Мы забыли, что я наследница благодатной жизни. Я принцесса у Бога. А если он вас бьет, издевается над вами, значит, вы сами не верите, что вы принцесса. Принцесса не позволит, чтобы над ней так издевались. Лучше буду жить на улице. Лучше буду валяться голодным на улице, чем позволить какой-то животному мужу показывать все свои животные качества на живого человека. Тем более на принцессу Божию. Кто-то говорит, но пастор, я думала наоборот, что вы скажете терпи. Все всегда говорят терпи. Терпеть надо, когда бытовые ситуации такие. Но если уже идет на блуд, не надо развестись с ним. Не надо развестись. Но надо ему сказать, что не отрави меня. Не, как это самое говорится, но инфекцируй меня, да, или как там. Не заражай меня. И я не буду смириться с грехом вообще. Я не буду смириться с этим. Но если речь идет о том, что он не ходит в церковь, из-за этого никак... это можно терпеть. А он приходит поздно, это тоже можно терпеть. Но если конкретно такие уже, если он бьет, тоже нельзя терпеть. Надо его сдать в милицию и закрыть его на вечность. А я молюсь, чтобы он изменился.
Вот как раз там он изменится. Твоя молитва быстрее там будет отвечена. Потому что есть некоторые женщины, которые терпят даже биение. Я не могу вообще это представлять. Даже на улице, если мужчина будет бить не то, что свою жену, даже женщину вообще, это проблема, его посадят. Тем более ту, которую ты говоришь, что ты любишь. Тебе надо навечно посадить. Если вы будете иметь такую ситуацию, если вы член нашей церкви, ваш муж или что-то будет издеваться над вами, обратитесь ко мне, я буду помогать. Чтобы милиции, адвокаты и так далее. Это нельзя. Вы дочка Бога живого. Но для нас, христиан, мы должны иметь страх Божий. Евреям, 13 глава. Конечно, то, что я сказал по поводу мужчин, это не обозначает, что женщины теперь должны взять в своих руках булева и начинать провоцировать своих мужей. Потому что ты поднимешь маленькую твою ручку, а он поднимет свою мускулы такую, задавит потом. Поэтому женщины тоже будут мудрые, потому что некоторые женщины провоцируют. Если вы провоцируете, я мужчинам, что я всегда говорю, все равно нет оправдания биения женщин, нет оправдания. Я говорю, я бил в миру еще, и то понимал это. Я всегда думал в миру, что если моя жена, еще я бы не верующий, мне было 18 лет. Я уже тогда принял решение, что какую бы жена не попалась, если она, не дай Бог, окажется такой бурный, который только провоцирует, я говорю, у меня очень простое решение. Какое решение? И до сих пор я в это верю. Это еще в миру, я так думаю. До сих пор я в это верю. Если я уже себя не выдерживаю с ней, просто соберу сумочку свою, иду к матери. Я шучу. Не к матери, но то, что я уйду друзьям, куда угодно, пускай она дерется самой собой дома. А женщины это не любят, не переносят. So мужчина вышла на них и гуляй, девушка. Тебе же нравится так жить весело, да? Давай. Ты будешь стенкой сейчас заниматься биениями и шкафами. Давай. До свидания. Это мое решение такое. Как мужчина. Но я ее не чтобы не дошло до вот таких экстремальных. Но некоторые мужчины, они сидят дома, терпят эти все вещи, а потом организм же не выдерживает. И организм не выдерживает у него, он начинает срываться, он начинает матукаться и ругаться, и начинает сам нарушать свои принципы. Сам человек, мужчина начинает сам, как вам сказать, спускаться ниже своего достоинства. Никогда нельзя этого допустить. Если такие ситуации, что такая жена, которая не дает жить, просто говори ей, пускай она сама живет. Давай, пускай сама себе бьется. Просто уйди спокойно, и пускай она себе гуляет. Но там оставаться, пока тебя не провоцируют до биения и до драков, мы же умнее этого всего. Аминь. Евреям 13:4. Брак у всех да будет честен. Так? И ложь непорочна. Слово «честь». Обратите внимание на это слово «честен». Честь. Если мы хотим иметь такую семью, которой Бог будет делать комплимент, то у нас должна быть честь в семье. Что это обозначает? Жена имеет, относится с честью мужу. Честь – это уважение. Честь – это больше, чем уважение. Это глубочайшее уважение. Это уважение друг к другу. Жена должна уважать мужа. Для жены, муж должен быть авторитет. Конкретный авторитет. Но если мужчина начинает чувствовать, что к нему не относится с честью, и нет почтения к нему,
Это мужчина начнет, какой бы он ни был, он начнет презирать еще больше эту жену. Если мы умные жены, потому что мужчины же, вы знаете, многие мужчины у себя на работе или публике друзей их уважают. И когда он чувствует, что его уважают на работе, его уважают с друзьями, в компаниях, он человек с достоинством, с авторитетом или с положением, но приходит домой, и на тебе холодная вода, ведро. О, мужчины это не переносят. И женщины, ваше служение как жены, не ведрами с холодными водами ходить. Не то ваше служение. Даже некоторые жены хвастаются так, что вот мы сейчас его успокоим. А это беда. Если ты только этим и занимаешься, чтобы своего мужа, мы сейчас его поставим на место. Это противоположно. Это естественно природе мужчины. Наоборот, жены поставлены рядом с мужьями, чтобы подкреплять его эго. Чтобы подкреплять ему уверенность. Чтобы сказать ему, что ты лучше. Ты класс. Ты потрясающий мужчина. Ты единственный такой. То есть, не обмануть его, конечно, но поддержать, ободрять, подкреплять. Но если мы, как жены, пускаем своих мужей, я вам скажу, что сейчас произойдет. Он станет задерживаться на работе. Он лучше будет оставаться в офисе, делать дополнительные работы, чем приехать домой. Потому что он боится этого. Он не хочет, чтобы эта жена опять над ним начинает издеваться. Опять начинает его пускать на землю. Жены, вы должны всегда встречать ваших мужей чуть не с авасе, или как мы говорим. Вы должны встречать его приподнято. Не обязательно его начинать как ребенка, как сына его лелеять. Это не то. Мужчина это не любит. Потому что для него это издевательство, что ты его делаешь как маленький. А он не маленький. Он большой. Потому что для женщин это хорошо, чтобы их гладили. Но мужчин не надо, чтобы гладили нас. Надо, чтобы комплименты хорошие давали. Надо, чтобы поддержали, сказали, что ты лучше. Ты молодец. Ты хорошо работаешь. Ты стараешься. Ты мужчина. Ты мой муж. Я тебя люблю. Но это очень, многие тоже женщины это боятся. Они думают, если я начну делать комплименты моему мужу, он так станет гордиться, что даже мне самому не будет прохода. Не будет прохода. Не боитесь этого. Если вы будете помогать вашему мужу, делать ему комплименты, наоборот, он понимает, откуда эти комплименты идут, откуда эта честь идет. Поэтому Библия говорит, что в семье мы должны научиться давать честь друг другу. Но особенно это касается женщины. Мы не должны обливать наших мужей холодной водой. И когда они приходят, мы постоянно показываем им на то, что да он не то. Ты не такой, ты не такой. А посмотри, что ты так делал. А посмотри то, что ты такой сделал. А посмотри на себя, ты это же ошибся там. Я тебе сказала, героиня такая у нас. Это убивает мужчин. Мужчины это не любят. Даже если он знает, что он не прав. Даже если где-то действительно он не прав. Надо либо тактично так подсказать ему это сдалеко, или, даже промолчать. Он сам уже знает, что он не прав. А ты еще барышня идешь и говоришь, а я же тебе сказала. А посмотри, ты меня не слышишь, знаешь. Ты меня не слышишь. А мужчины это не любят. Это против их природы. Чтобы жена говорит, ты меня не слышишь. Он начинает думать, что, ты хочешь, чтобы я стал студентом у тебя. Ты хочешь стать моим учителем. А Библия категорически это запрещает. Давайте посмотрим первое послание Тимофею. Какой бы ты ни был учительница, жена, какая бы ты ни была учительница, будь учительница только не дома, только не мужу, где угодно, только не мужу.
1 Коринфянам, 2 глава, 1 Тимофея. 1 Тимофея, 2 глава, 10 стиха. 1 Тимофея 2, 10 стиха. Но добрыми делами, как прилично женам, посвящающим себя благочестию. Жена, да учится безмолвии, со всякой покорностью. Видите, что Бог говорит женам? 12 стих. А учить жене не позволяю не властвовать над мужем, но быть безмолвной. Бог, извините, Бог, Он знает психологию мужчин. Бог хорошо понимает, что такое женщина. И Бог знает, что если ты начинаешь учить своего мужа, ты сам себе разрушаешь семью. Почему так бывает часто, что жена, если жена приходит к Богу первой, да? Обычно мужчины не хотят идти. Потому что жена начинает учить его, а он не любит это. Это противоестественно. Учить кого угодно, учить других мужей, но только не собственного. Вы понимаете, о чем я говорю, да? Можно учить других мужей, они тебя будут уважать. Но если ты начинаешь заниматься дома, ты потеряешь мужа, он удерется, он куда-то убежит. Потому что это против Слова Божьего. Это против стандарта Бога. Он говорит, жена, самый лучший способ. Если ты хочешь завоевать, жена хочет завоевать авторитет у мужа. Это авторитет завоюется без молвы, без слов. То есть, просто, вот, 10 стих написано, добрыми делами. Просто будь добрым к нему. Добрыми делами. Не словами, какая ты умная, а добрыми делами. Это прилично написано женам. Мы должны понимать свою роль в семье. Какой роль мужа, какой роль жены. Написано, это прилично женам, пускай они посвящают себя благочестию. Давайте будем этим больше заниматься, как быть добрее дома. Но, чтобы вы знали, мужья ваши нуждаются, во-первых, подкрепление, поддержки, чтобы они знали, что они их уважают. Потому что все мужья жалуются в том, что на работе уважают, чувствуют себя как на коне, с коллегами уважают, но приходят домой, их приземляют. Христианские семьи этого не должны быть. Мы должны знать, что Библия говорит. Поэтому, если женщины будут так правильно вести себя, очень легко мужьям, потом уже впоследствии, тоже указать уважение жене. Но, если мужчина так важно, уважение такое, то женщине больше всего важна любовь. Женщина очень знает, что я любима. И мы, мужчины, должны всегда придумывать сотни методов, чтобы просто показать ей, ты любима, я тебя люблю. Не обязательно, вот, мне жены постоянно ко мне заходят и говорят, пастор, представьте, он только меня ругал, он только кричал на меня, и через 5 минут меня тащит в постель. Не могу. Мужья, поймите, для женщин постель вообще это не любовь. Чтобы вы знали. Постель это вообще не любовь. Это не то, что им надо. Им нужна любовь. А что такое для них любовь? Внимание, нежность, уважение, романтика, отношения. И если этого отношения с утра не будет целый день, а ты потом вечером приходишь домой и постель требуешь, ты, извини, дилетант. Ты дилетант. Ничего не получится, она не согласится. Даже если она согласится, она будет убита. То есть, она никакая будет. То есть, можно не заниматься любовью для женщины. Для жены. Она не хочет секс, но она хочет твое внимание, твое отношение. Она хочет твое уважение к ней. Она хочет твою ласковость. Ласковое отношение. Она хочет твое просто внимание, чтобы ты всегда давал ей понять, что ты принцесса у меня. Вот ты у меня, не другой. Допустим, у меня была такая ситуация, когда молодые люди ко мне пришли, молодые совсем, 18-19. У них
проблема в том, что они упали в грех, секс, блуд. И эта девушка плачет. И говорит, я не хочу этого, я не хотел, он меня заставил тогда. И я позвал их обоих. Да что в чем дело? А этот парень говорит, да, действительно она не хотела, она говорит, что не хочет. Но она не хочет, но она постоянно хочет со мной проводить время. Он говорит, что она постоянно хочет со мной бить, чтобы мы держали за руку, чтобы мы говорили, она мне рассказывает. А когда рассказывает и так далее, а я не могу, все, я не прорывает. И говорит, и я это делаю. Я говорю, вот, проблема в чем заключается? В том, что разное понимание понятия любви для мужчины и совсем другое понятие любви для женщины. Она, допустим, говорит, я не хочу секс. Она правильно говорит. Она хочет любовь, не секс. Совсем разное дело. А даже те, которые занимаются проститутками, то, что они ищут, не секс. Я вам это могу доказать. У нас много бывших проституток в нашей церкви. И я с ними разговаривал. Это тошнит их. Все проститутки, чтобы заниматься этим делом, они принимают наркотики. Они что-то или пьют, или они должны забить это, чтобы отключаться. Потому что это им отвратительно. Но они, почему пошли на это? Они говорят, я чувствую, что мне нужна ласка. У меня никогда не было отцовской ласки. Никто меня никогда не любил. Мной пользовались, но никто не любил. Со мной спали, но мы не любили. Видите, какая разница? А для мужчины, мужчина думает, а если мы быстрее будем спать, это же любовь. Занимаемся любовью. Совсем другое. Мужчина уже только видит постель. Это обман. То есть мы должны понять, то, что больше всего нужно нашим женам, это вот это ласковость. Это вот это внимание. Это вот это... И когда эти ребята, молодежь, которые были у меня, я сказал ему, этому парню, что ты знаешь, он мне говорит, она же хочет сама. А почему она хочет? Потому что она хочет со мной бить, чтобы мы разговаривали. Я говорю, нет, она не хочет секс. Она просто хочет твое внимание, любовь. Ты же ее любишь? Люблю. Вот только проводить время с ней. Контролируй себя. Вы понимаете, да, о чем мы говорим? И Бог говорит об этом, что в браке должна быть такая честь. Мы должны уметь оказывать друг другу честь. Жены должны научиться уважать и посчитать. Даже где-то превозносить своих мужей. А мужья должны уметь с нежностью просто показать настоящую любовь своим женам. Не сексуальную любовь, но настоящую любовь. Если я могу вам это доказать, у любой женщины спросите. Все говорят, я чувствую себя отвратительно после того, как он со мной не разговаривал или ничего, оттащив постель. Или он только кричал на меня и просит секс. Я себя чувствую отвратительно, проститутка, я не могу. И мы людей доводим до депрессии таким образом. То, что нам надо давать своим женам, это вот понять, что вот ты у меня главная, ты у меня единственная, я тебя люблю. Не только словами вот такими, а вот делами нашими. Так, какой комплимент может быть у Бога к нашей семье? Вот у этой семьи был потрясающий это комплимент. Они сумели построить для друг друга такое отношение, что, безусловно, у них не было проблем, но наоборот, Бог поднимал их выше и выше. Каждая женщина должна быть принцессой в доме для его мужа. А каждый муж должен быть герой для своей жены. Аминь. Конечно, я еще не читал вам половину этой проповеди, но на этом закончим. Возьмите за руку именем Иисуса. Господь, спасибо тебе, Господь, за то, что ты дал нам это слово. Ты засвидетельствовал о семье твоих слугов Захари и Елизаветы. И я прошу тебя, Господь, чтобы ты дал нам ту же самую благодать. Высвободи эту благодать на эту семью, на нашу семью, на нашу церковь, на церковную семью. Высвободи это помазание, эту благодать, Господь, на каждую семью в этой церкви. Чтобы Господь ты смог засвидетельствовать о нашей семье, что мы живем
как эталон, как пример для подражания всего мира. Именем Иисуса мы запрещаем всякий раздоров, мы запрещаем всякие неустройства, мы запрещаем всяких разногласий и конфликтов. Мы повелеваем всем делам дьяволам отойти вон! Господь, дай нам дух любви, смирения и согласия. Господь, покрой нас своим елеем. И дай, Господь, чтобы мы могли быть такие, как Ты. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: